Подкаст лайфхакера. Полезно и интересно. Всем привет! Вы слушаете подкаст лайфхакера. Короткие лекции о продуктивности, мотивации, отношениях, здоровье, обо всем, что делает вашу жизнь легче и проще. Меня зовут Михаил Вольных, и сегодня я расскажу вам, о чем говорит влажный кашель и как его лечить. Медики называют влажный кашель продуктивным, потому что при нем продуцируется мокрота. Она представляет собой слизь из бронхов, легких или носовых пазух. Влажный кашель – признак того, что слизи вырабатывается больше, чем в норме. Это может происходить по разным причинам. Откуда берется кашель с мокротой? Основная задача слизи – обволакивать и выводить из организма различные патогены. Поэтому кашель с выделением мокроты, как правило, говорит о том, что дыхательную систему атаковали посторонние частицы, будь то вирусы, бактерии или что-то еще. Вот несколько наиболее распространенных причин появления таких раздражителей. Острые респираторные вирусные инфекции – ОРВИ. В случае простуд продуктивный кашель возникает из-за слизи, которая стекает по задней части глотки. Другие инфекции. Влажным кашлем организм может реагировать на вирусные и бактериальные воспаления в легких и верхних дыхательных путях, пневмонию, бронхит, гайморит и другие синуситы, туберкулез. Хроническая обструктивная болезнь легких. Обычно кашель с мокротой является признаком обострения существующих ОБЛ. Изжога. Чувство жжения, возникающее за грудиной и поднимающееся к горлу, признак того, что желудочный сок попадает в пищевод. Чтобы не допустить возможного раздражения носоглотки, начинает выделяться слизь, та самая, которая заставляет человека откашливаться. Насморк. Неважно, чем он вызван, хоть простудой, хоть аллергией, хоть пылью, сигаретным дымом или другим раздражителем. Обильно выделяющаяся в носу слизь стекает по задней стенке горла и провоцирует влажный кашель. Курение или привычка жевать табак. В таком случае кашель с мокротой может говорить о раздражении горла, пищевода или повреждении легких. Есть и менее распространенные причины. Это, например, астма. Астматический кашель чаще всего сухой, но иногда он может быть продуктивным, связанным с повышенной выработкой слизи. Или муковисцидоз – врожденное заболевание, при котором в организме, особенно в легких, образуется излишне густая и липкая слизь. Также влажный кашель может быть симптомом сердечной недостаточности. В этом случае при откашливании обычно выделяется слизь белого или розового цвета. Что делать, если у вас влажный кашель? Пронаблюдайте за своим состоянием. Если кашель вызван относительно безопасными причинами, простудой, изжогой, насморком, он продлится не более 2-3 недель, постепенно становясь все менее выраженным. Такой вариант в лечении не нуждается и обычно проходит сам собой. Но есть несколько дополнительных признаков, которые говорят, что вам стоит как можно быстрее проконсультироваться с терапевтом. Вот они. При откашливании выделяется слизь с прожилками и сгустками крови. Вы чувствуете сильную боль в груди. У вас возникла серьезная одышка. Кашель сопровождается высокой температурой. Вы много курите. Вы контактировали с человеком, больным туберкулезом, или недавно побывали в регионе, где эта болезнь распространена. У вас серьезно снижен иммунитет, например, поставлен диагноз СПИД, ВИЧ-инфекция, или вы проходите лечение, связанное с приемом препаратов иммуносупрессантов. У вас есть любое онкологическое заболевание. Также обратиться к врачу и определить точный диагноз нужно в том случае, если опасных симптомов и состояний нет, но влажный кашель стал хроническим, то есть продолжается более 8 недель. Как лечить кашель с мокротой? Это зависит от его причины. Если вы обратились к врачу и при обследовании обнаружилось то или иное заболевание, надо будет вылечить его. Тогда влажный кашель как симптом тоже исчезнет. Если же нет причин подозревать, что продуктивный кашель вызван опасной болезнью, достаточно просто не перенапрягаться, пить больше жидкости и ждать, пока организм сам с ним справится. Чтобы облегчить состояние и быстрее восстановиться, эксперты американского медицинского ресурса Medical News Today рекомендуют вот что. Принимать безрецептурные отхаркивающие средства и муколитики. Эти лекарства разжижают слизь, делают ее менее липкой и позволяют легче избавиться от нее при откашливании. Но перед тем, как покупать даже безрецептурные препараты, стоит проконсультироваться с вашим врачом. Полоскать горло соленой водой. Для этого соедините пол чайной ложки поваренной соли со стаканом теплой воды. Такой раствор уменьшает количество слизи в задней части глотки, тем самым снижая потребность в кашле.
Спасибо Екатерине Комиссаровой за этот текст. Подписывайтесь на подкаст Лайфхакера на всех платформах, ставьте ему лайки и звездочки. Заходите к нам в чат в Телеграм, он так и называется «Подкасты Лайфхакера». А еще у нас есть подкаст «Теперь понятно» про мифы и стереотипы. Подписывайтесь и на него тоже. На этом я с вами прощаюсь. Пока. Подкаст Лайфхакера. Полезно и интересно.